К доске выходит... Абреков! Покажи на карте, где находится Австралия. Вот тут? Все нормально, дети, это всего лишь пожар. Выходим, типа. Ну и чё, где пожар вообще? Да, блин, нафиг мы ушли вообще. Опер, да Клюкина, а ты где была? Я школу подрывала. Пустите обратно, там мой тапок остался. Нет, да не впусти тебя! Ты ну впусти! Нет,